Ну что, беглый обзор демонтажа пола. С деревянного на лаг. Лаги все как одна. Брусок, ну, порядка 7 сантиметров, 7-8, где-то так. Лежали вот так вот. Вот. Листы, соответственно, вот так. Листы болгаркой попилили. Вот так вот вдоль. Поперек, то есть. Подняли, вынесли, выбросили. Под полом это уже под, как его, вот, подсовковую лопату это все выгребли. Порядка 40-45, наверное, мешков. Вот таких вот из-под стяжки, из прошлой комнаты, я их не выбросил. Вот туда нагрузили 40-45 мешков. Это еще не все. Удаляем. Ну, пеноплекс же буду ложить. Вот. Видите, вот какие вот строители, да, вот труба. И вот выметание подвенник. Вот абсолютно вот подмел, вот это. Это крепление, связывающие плиты. Узнал у всех монтажников. Я ни разу в жизни плиты перекрытия и панельные дома, я там не работал, я не знаю о чем. Дом 92-го года, сейчас 2023. То есть усадку, движение, все это дало. То есть эти связывающие плиты. Я думаю, что и соседи сверху это все давным-давно удалили. Ну, если кто-то не делал там керамзитовую стяжку. То есть это не нужно. Я буду стелить сюда пеноплекс. В этот раз, наверное, мне будет проще. Но вымести нужно вот подвенник примерно это вот так вот. Для сравнения это вот здесь вот сколько пыли, сколько грязи, сколько всего. По стеной здесь лежит километр всего. Вот. Что-то где-то подбить, что-то под это. Затем нужно загрунтоваться. Пеноплекс буду ложить на клей. Так что, ну вот, демонтированный пол. Высота демонтажного пола это вот. Он вот так вот где-то. Вот где-то пол был. Ну и соответственно вот 4 пеноплекс, 5 стяжка. Приходить будем к этому полу. У меня от прошлых хозяев остался. Вот. Стяжка вот она будет здесь вот. Сюда будем приходить. Все, в принципе, демонтаж закончен. Осталось только подубраться и повыпиливать ненужные места, поддолбить там, где плюшки лежат. Ну а так в целом как бы дальнейшую подготовку в принципе покажу. Всем спасибо, до свидания.